Здравствуйте все! Добро пожаловать на мой канал! Дорогие зрители, гости канала, не забывайте подписываться, нажимайте на колокольчик и получайте уведомления о новых видео. Огромное спасибо заранее за ваши лайки, за ваши хорошие добрые комментарии, за ваши донаты. Земной вам поклон! Тема сегодняшнего гадания, сегодняшней цыпочки звучит так. Какие шаги будет делать любимый мужчина? Как он будет себя проявлять? Пожалуйста, подумайте о любимом мужчине, либо о том, кто вам интересен. Представьте его мысленно, либо вслух задайте такой вопрос. Какие шаги будет делать, назовите его по имени, и как он будет себя проявлять? Надеюсь, вы настроились. Я убираю Назар. Прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, самую нужную и самую полезную информацию. Итак, давайте же посмотрим, как будет себя проявлять загаданный человек, какие шаги он будет делать. Так, начнем, по порядку. Во-первых, я вижу, что человек очень много думает о вас. В последнее время прямо очень такая напряженная работа в голове у него происходит, очень много мыслей, потому что он понимает, что пришло время активных действий. Долго он отмалчивался, долго он отсиживался, долго он прикрывался какими-то делами, работами, семьей мог прикрываться, если мужчина не свободный. В любом случае, то есть были какие-то отмазки. Извините, но это так и идет. Именно пустые отмазки. Больше уже придумывать нечего. И действительно нужно либо себя обозначать и вот действительно ставить перед вами какие-то конкретные цели, к которым вы должны вместе идти, себя активно проявлять, показывать свою заинтересованность, показывать свою решительность и показывать свою активность. Он это все понимает. Я вам скажу такую вещь. Судя по этому рисунку, человек просто-таки потерял покой и сон. Мыслями он с вами, мыслями он в этой ситуации, но решения и вот прям четкого плана у него на вас нет. Как бы он там головой об стенку не бился, все равно придумать ничего не может. Ему мешает ему женщина. Женщина властная, строгая, громкая, хамовитая и такая, знаете, боевая. Боевые такие женщины бывают. Она ничего не боится, там с любым в драку залезет. Такая вот, знаете, хабалка, вот есть такое слово. Вот такая женщина, она за ним стоит. Это может быть его жена, либо его бывшая какая-то женщина, либо, кстати, мама может быть. То есть конкретно, кто она ему по статусу, я не вижу. Я просто вижу, что вот такая именно боевая дама за ним стоит. Вот он ее боится. Вот как хотите. Будь то мама, будь то жена. Боится прям в прямом смысле слова. Боится ее реакции. Потому что реакции у нее всегда буйные, непредсказуемые и заканчиваются для него какими-то большими неприятностями. Зачастую. Он устал от этой женщины, но он с ней очень сильно связан. По крайней мере, она знает, за что его держать и как за это место его дергать. У нее там все хорошо в этом плане. Она без него никто. Она без него пропадет. Но она ни сном, ни духом этого не покажет. И он об этом не догадывается, что он может от нее освободиться, может уйти и разорвать вот эти вот все цепи, по-другому не скажешь, цепи с шипами, которыми она держит. Эта женщина вот в прямом смысле испортила его жизнь. Она испортила его отношение к жизни, даже вкус к жизни ему перебила. Не то, чтобы он просто после этого стал женоненавистником, либо что-то в этом роде. Нет, он женщин любит, вас он любит. Но страх перед женщиной, что женщина может иметь такое лицо, что она может иметь такой звериный оскал, что дорогая вроде сердцу женщина может в один момент превратиться в кровожадного монстра в прямом смысле слова. Вот это его очень сильно пугает. Он пуганный, очень пуганный. Я даже больше скажу, если подходит вам описание человека, его ситуации, этого человека нужно отливать и снимать с него испуг. Тут очень сильный испуг у мужчины в прямом смысле слова. Вы не смейтесь, пожалуйста, но я вам серьезно говорю, прям тут даже знак на испуг идет, вот эти страшные два глаза говорят о том, что испуг тут страшнейший. Вот именно по этой теме, любовь, отношения женщины. Вот
Он такое пережил, он такое повидал, что не дай бог. И знаете, может быть, там и ничего и не было фатального, но вот тот стресс, который он пережил, это просто его, ну я не знаю, отравило, вот прям разъело ему плоть, понимаете, сердце и душу ему разъело. Мужчину жаль, и очень жаль, что вот такие женщины существуют и гадят. Вот прям, извините за слово, но гадят. Не по теме, не по делу, да, и ничего не происходит с ними, да, вот за ними правда, за ними громкий голос, за ними там боевое настроение, и такие они обычно, вот как говорится, глоткой берут. Женщина, конечно, оторви и выброси. Он очень боится за вас, потому что считает вас, ну, ангельским созданием, хрупкой, нежной и прекрасной, и боится, что вот она, вот эта женщина, вам может навредить, что она может вас, ну, прям таки поломать, понимаете. Может быть, она ему даже угрожала. Очень так могла и угрожать, и говорить, и даже, может, не только про вас, да, там, в принципе, в целом говорит, там, например, сказала, если ты от меня уйдешь, то я там тебя посажу, да, либо я там твою будущую там чем-нибудь испорчу, да. То есть, либо мама могла говорить там ему что-нибудь, что там, я там не позволю никакой там даме тебя увести, да, я вот с ней что-нибудь сделаю, либо с собой что-нибудь сделаю, да, а ты будешь виноват. То есть он запуганный идет. Тут по-любому, девочки, надо с него снимать испуг. Испуг очень сильный. Смотрите, по поводу его шагов. Его шаги у него на ближайшее время, они, ну, не читаются, понимаете, у него все дороги, видите, какие-то такие ни о чем, дугой, в обход и никуда, да, вроде шаг вперед, потом в сторону, потом подпрыгнул, потом назад приземлился. К сожалению, конкретных дорог нет. Человек, вот замки, видите, замок вышел, и он еще и закрытый, этот замок полностью. Тут на него накидали, его закрыли. К сожалению, идет замок. Шагов на ближайшее время не будет. Человек должен набраться смелости. Человек должен побороть вот эти свои страхи, по крайней мере, хотя бы, ну, часть этих страхов побороть. Планы у него на вас есть. Проявляться он будет, но конкретных шагов не ждите. Он не будет давать вам возможность забыть о себе. Он будет постоянно о себе напоминать словом, делом, я не знаю, там, писать, звонить, какие-то там маячки вам слать, может даже подарочки какие-то, может даже куда-то вас там пригласит, а потом встречу может отменить. Такие моменты будут. Но конкретных вот прям разговоров про любовь, про жизнь и что мы будем делать, этого не будет. Говорить ему нечего. И он, знаете, нам даже в ближайшее вот время будет пытаться даже как-то избегать ваших встреч, потому что ему стыдно смотреть вам в глаза, предложить-то нечего, да, и рассказать он вам тоже правду не может. Что делать вам? Но здесь для вас совета как такового я не вижу, кроме того, что вам нужно заниматься собой, своей жизнью. Не тосковать, не уходить в печальку, не переживать, потому что повлиять на ситуацию вы не можете. Сердце разбить вы себе можете, а повлиять на ситуацию не можете. Мужчина, будьте уверены, он вас любит, вы ему очень нравитесь. Почему он себя так ведет деликатно? Потому что он боится за вас, понимаете? Он сам запуганный и за вас боится теперь, чтобы с вами ничего не случилось. И ради вот этой любви к вам он даже может и отказаться от вас, да, чтобы вы не пострадали. Вот это вот важно понимать. Еще я хочу сказать такую вещь, что мужчина этот, он действительно вот какой-то жертвенный идет, жертвенный. Он себе, извините, писю связал в такой вот узелочек, да, чтобы о вас ему почаще так так часто не напоминала. И он себе запрещает думать, мечтать. Хотя, знаете, вот когда глазки закрывает, ему вы снитесь, приходите к нему во снах, причем такого, знаете, пикантного, горячего характера. Ну, скажем так, он живет во сне, да, потому что во сне у вас все хорошо, вы вместе, никто вам не угрожает. Как только он открывает глазки, он понимает, что есть непреодолимые препятствия, которые на сегодняшний день никак нельзя решить. У него, знаете, у него больше идут какие-то мечты. Мечты, скорее всего, с вами куда-то убежать, уехать, спрятаться, да? Там необитаемый остров какой-нибудь тропический, чтобы там с вами жить, наслаждаться жизнью, там, не знаю, кушать кокосы, бананы, да? Купаться в океане и любить друг друга. Ну, такое, знаете, мечты идут. Смотрите, на ближайшее время вам этот мужчина напишет, либо позвонит. Причем, так, знаете, ну как, напомнить о себе.
себе, очень хочется ему к вам вот прикоснуться, но пока нет, пока он себя сдержит. Будет какой-то разговор такой, знаете, о погоде, о природе, ни о чем. Возможно, даже вот, еще раз говорю, да, будет куда-то вас приглашать, но вы слишком не настраивайтесь, потому что в последний момент он может встречу, к сожалению, отменить. У мужчины сейчас прям дикая паника. Он действительно пытается решить этот вопрос, но пока никак не идет. Хотите, чтобы процесс двинулся? Надо человека очистить, потому что вот этот испуг, страх, он сковал его сердце. Внешне здоровый, сильный мужчина, весь под страхом, под сомнением, под переживанием. Запуганный, понимаете, запуганный. Поэтому не судите его строго, не думайте, что он там абьюзер, либо он там пользоваться вернее, вами хотел. Нет, у человека очень глубинные проблемы, травмы, я бы даже сказала, поэтому нужно к нему относиться с пониманием. Вот, девочки, которые, ну, как присматриваются только, да, у которых особо-то чувств нету, либо вот просто симпатия, я вам лучше так скажу, пока вы не влюбились, пока есть возможность, откажитесь от этого человека, потому что человек все-таки травмированный и проблематичный. Чтобы этого человека вылечить, время много уйдет, много придется там вам поработать, повпахивать. Оно вам надо, вот честно. Подумайте об этом, вот честно себе ответьте, нужен, не нужен. Если нужен, любите, боритесь. Если понимаете, что так, плюс-минус, да, то лучше отойдите, чтобы и себя не травмировать, и этого человека лишний раз не травмировать. И зачем вам вот это вот чужое грязное, да, белье. Так что вот, мои милые, такое гадание у меня вышло. Надеюсь, помогла вам, чем смогла, дала вам советы и рекомендации. Пусть все у вас будет хорошо. На этом у меня все. Спасибо всем за внимание. Всем пока-пока.